4 декабря 1983 года рейс А-219 неожиданно исчез с радаров над Арктикой в один из самых суровых зимних дней. На борту в тот день находилось 150 пассажиров и членов экипажа, каждый со своей историей, надеждами и мечтами. Последнее сообщение от командира воздушного судна было получено в 23:47. Отчаянный крик о помощи, прервавшийся на полуслове. Попали в сильную турбулентность, высота 10,5 тысяч метров. Отказ первого и четвертого двигателей, запрашиваем экстренное. Связь внезапно прервалась, оставив после себя лишь эхо неразгаданной тайны. 7 поисковых самолетов и 3 ледокола провели 450 изнурительных часов в безрезультатных поисках. 40 лет тайна оставалась погребенной подо льдами, словно охраняемая самой природой, пока, наконец, в январе 2014 года военный спутник случайно не обнаружил металлический объект, скрытый во льдах Северного полярного круга. Тревожные снимки, полученные со спутника, показали неестественную форму в толще льда, заставив экспертов усомниться в чисто природном происхождении аномалии. Доктор Джеймс Лэндон готовился к этой экспедиции 15 лет. Каждый день был посвящен одной главной цели – найти рейс АА-219. Его команда представляла элиту полярных исследователей. Сара Коллинз, метеоролог с 20-летним опытом работы в полярных регионах и специальной подготовкой в НАСА Майк Торнтон, бывший исследователь авиакатастроф из NTSB, с опытом работы в Антарктиде Эмили Чен, криминалист, прославившаяся раскрытием дела ледяной мумии в Гренландии, и Роберт Уолш, отставной морской котик, который провел 10 лет в арктических миссиях. За этими людьми тянулся шлейф легенд и слухов. Говорили, что они могли выжить даже на Луне, если бы им пришлось там работать. 12 техников, 3 врача и группа специалистов по работе со льдом дополнили основной состав, создав идеально слаженный механизм для самой сложной экспедиции в их карьере. Каждый участник команды был не просто профессионалом, а настоящим первопроходцем, готовым столкнуться с неизвестным и невероятным. Экспедиция доставила 84 тонны оборудования на предполагаемое место крушения с помощью 3 транспортных самолетов С-130. Лагерь развернули с военной точностью. За 18 часов установили 6 термоизолированных жилых модулей, смонтировали 3 спутниковые антенны и запустили 2 дизельных генератора по 200 киловатт каждый. Техническое оснащение казалось способным противостоять самым суровым условиям арктической пустыни. Холод пронизывал каждую металлическую деталь, словно проверяя, способна ли техника работать в царстве вечного льда. 4 дрона-разведчика, оснащенные экспериментальными радарами глубокого сканирования, за первые 48 часов составили детальную трехмерную карту ледового массива площадью 5 квадратных километров. В редкие минуты передышки операторы дронов хмуро переглядывались, прекрасно понимая, подо льдом скрывается сцена настоящей трагедии. На рассвете 3-го дня погодные условия стали настоящим испытанием. Термометры показывали минус 42 градуса Цельсия, ветер усилился до 18 метров в секунду, а видимость упала до 200 метров. Казалось, что сама арктическая природа сопротивляется вторжению людей, создавая непреодолимые барьеры.
Рано утром оператор дрона заметил первые признаки металлической конструкции. Вскоре наземная группа достигла указанной точки и увидела хвост самолета, выступающий изо льда под углом 40 градусов. Радар показал, что фюзеляж уходит в толщу льда на 27 метров. Извлечение самолета стало настоящим инженерным подвигом. Была задействована уникальная система контролируемого оттаивания ТС-4000. 20 тепловых элементов, размещенных по периметру раскопок, плавили лед со скоростью 3 см в час. Каждые 15 минут компьютер пересчитывал нагрузку на ледяную структуру. 8 гидравлических опор удерживали стенки, предотвращая обрушение. Это была не просто техническая операция, а настоящая битва человека с арктической стихией. В моменты, когда лед трещал, звук напоминал гром, и у каждого замирало сердце от страха перед возможной катастрофой. Через несколько часов первая группа исследователей проникла внутрь самолета через аварийный выход над левым крылом. Температура в салоне держалась на уровне минус 38 градусов Цельсия, превращая внутреннее пространство в идеально сохранившуюся капсулу времени. Каждый исследователь был экипирован с максимальной предосторожностью: 2 баллона с кислородом и тепловизор последнего поколения, словно космонавты, высадившиеся на неизведанной планете. Вдоль прохода лежали обрывки сумок и перчаток, словно чьи-то руки в последний момент пытались уцепиться за исчезающую надежду. Следующие находки буквально парализовали команду. Замерзшие чашки с кофе на откидных столиках, будто время остановилось в миг катастрофы, раскрытые журналы на сиденьях, страницы которых застыли в вечном мгновении детская кукла в проходе между креслами 32D и 32E, безмолвный свидетель трагедии. Каждый предмет был не просто артефактом, а частью человеческой истории, замороженной во льду. Один из инженеров не смог сдержать слез, увидев открытую детскую книгу с коряво нарисованными солнцами и домиками. Перед глазами сразу встало лицо его собственной дочери. В носовой части обнаружились первые свидетельства отчаянной борьбы за выживание. В бизнес-классе пассажиры соорудили временное убежище из 47 спасательных жилетов и 12 чемоданов. Настоящий памятник человеческой изобретательности перед лицом неизбежной гибели. На переборке нашли календарь с пометками. Последняя дата – 23 декабря 1983 года. Дневник стюардессы Мэри Паркер, найденный в кармане кресла 14А, содержал подробное описание первых 18 дней после катастрофы, летопись мужества и отчаяния. Из дневника следовало, что из 150 человек первую ночь пережили только 72. Капитан Дэвид Харрисон организовал строжайшую систему рационирования: 100 граммов пищи и 200 миллилитров воды на человека в день. Бортовой врач Джон Митчелл оказывал первую помощь 23 раненым, используя 6 аптечек и подручные материалы. Каждый бинт, каждое лекарство могли означать разницу между жизнью и смертью. Дневник описывал, как при минус 50 градусах Цельсия даже небольшая царапина превращалась в опасную рану, а единственная упавшая капля воды на одежду могла стать смертельным приговором. Неожиданно работу экспедиции прервал громкий треск льдатя. Сканеры зафиксировали движение крупного объекта неподалеку от места раскопок. Сквозь густую метель команда разглядела огромную белую медведицу высотой почти 3 метра, настоящего арктического гиганта. За ней следовали 2 медвежонка, по размеру напоминавшие взрослых волков.
Роберт Уолш мгновенно задействовал 4 акустических отпугивателя, настроенных на частоту 35 Гц. Однако медведи повели себя неожиданно. Самка методично обследовала периметр раскопок, принюхиваясь к каждому новому элементу оборудования с первобытной осторожностью и любопытством. Старший медвежонок проявлял особый интерес к генераторам, подходя к ним совсем близко. Младший держался позади, внимательно наблюдая за людьми с ближайшего торосового хребта, словно маленький разведчик, изучающий чужаков. Когда вспышка света от камеры осветила морду медвежонка, он лишь моргнул, затем сделал несколько неуверенных шагов и снова замер, изучая незваных гостей. Между тем научная экспедиция продолжала свою напряженную работу. На 12-й день раскопок команда наконец достигла грузового отсека. Температура опустилась до минус 53 градуса Цельсия, вызвав сбои в 2 основных гидравлических системах. Поздно вечером произошло внезапное смещение ледяной плиты весом около 80 тонн. Лед раскололся со страшным грохотом, едва не поглотив одного из спасателей. Но команда успела вытащить его за капюшон. И все же 6 человек оказались зажаты между нестабильной стеной льда и открытым пространством. В этот критический момент медведица, находившаяся поблизости, увела детенышей в сторону, освободив людям путь к спасению. Словно некий высший природный инстинкт сработал точнее любой человеческой стратегии. Черный ящик вскоре нашли на глубине 24 метра. Несмотря на сильные повреждения корпуса, накопитель данных почти не пострадал. Расшифровка записи показала драматическую картину последних секунд полета. В 23:42 самолет попал в зону экстремальной турбулентности. Температура за бортом моментально упала до минус 64 градуса Цельсия, вызвав мгновенное обледенение двигателей. Расшифровка данных из черного ящика позволила экспертам восстановить последние минуты полета. В день катастрофы самолет попал в зону экстремальной турбулентности, вызванной редким атмосферным явлением, струйным потоком с температурой около минус 60 градусов Цельсия. Обледенение двигателей привело к их отказу, а перегрузка на высоте 10 500 метров сделала восстановление контроля невозможным. Пилоты до последнего пытались стабилизировать лайнер, однако возникший в условиях турбулентности гидродинамический срыв стал фатальным. Эксперты пришли к выводу, что необычная погодная активность в декабре 1983 года, включавшая резкие перепады температур и сильные воздушные потоки, сыграла решающую роль в катастрофе. За 3 недели экспедиции команда исследователей пережила 14 серьезных технических проблем. В экстремально низких температурах стандартное оборудование отказывалось работать. Инженерам пришлось фактически заново переродить технику, модифицировать генераторы, установить 8 дополнительных теплоизоляционных экранов. Система подогрева гидравлической жидкости потребляла 40% всей вырабатываемой энергии. Каждый киловатт был на вес золота. Присутствие семейства белых медведей вынудило команду радикально пересмотреть протоколы безопасности. По периметру лагеря установили 12 инфракрасных камер, а 3 тепловизора круглосуточно отслеживали малейшие перемещения животных. Роберт Уолш разработал систему сигналов. Короткий свист предупреждал о приближении медведей, двойной означал немедленную остановку всех работ. Каждое движение просчитывали до миллиметра. Поздним вечером, когда ветер стихал до зловещей тишины, люди всматривались в белую пустоту, пытаясь разобрать, не скользит ли среди льдов огромная тень любопытной медведицы. В последнюю неделю экспедиции поведение зверей поставило исследователей в тупик. Самка стала приводить детенышей ближе к лагерю,
проводя по 3-4 часа, наблюдая за работой команды. Старший медвежонок буквально освоил безопасный маршрут между генераторами, не вызывая тревоги у техников. Камеры зафиксировали несколько случаев, когда медведи фактически помогали обнаруживать опасные участки льда, подобно молчаливым проводникам среди полярных льдов. Порой даже казалось, что медведи невидимой нитью связаны с трагедией рейса, безмолвно указывая людям на опасность, затаившуюся в вечном льду. Перед отъездом команда собрала колоссальный массив данных. 842 фотографии высокого разрешения, 156 часов видеозаписей, 1300 терабайт информации, сенсоров и радаров. Черный ящик содержал 2 часа 18 минут записей переговоров экипажа и технических показателей. Найденные дневники и личные вещи пассажиров в Яум заполнили 24 специальных контейнера. Каждый из них был своеобразной капсулой памяти о человеческих судьбах. Утром последнего дня, когда температура упала до невероятных минус 58 градусов Цельсия, произошло нечто необъяснимое. Медведица привела детенышей почти вплотную к главному модулю. Они наблюдали за погрузкой оборудования в течение 2 часов. Неподвижные, настороженные, но без признаков агрессии. Сразу после обеда вертолеты начали эвакуацию команды. Последний взгляд на место раскопок открыл поразительную картину. 3 белые фигуры стояли на краю намесуки. Медведи провожали незваных гостей, нарушивших их 40-летнее уединение. Доктор Лэндон не мог избавиться от странного ощущения, что они были не просто исследователями, а невольными участниками древней арктической драмы. Исследование рейса AA-219 внесло значительный вклад в понимание опасностей полетов в экстремальных широтах. Результаты экспедиции побудили пересмотреть правила эксплуатации самолетов в условиях полярных регионов. Разработанные на основе данных с рейса технологии должны предотвратить множество аварий в последующие десятилетия. Тайна рейса АА-219 наконец была раскрыта, но сколько еще секретов хранят эти безмолвные льды?